Да. Что? Опять маньяк меня похитил. О, отмычка. Вот. Смог открыть. Так. Нужно сначала все проверить. Чего нет? Что на полке? Ключик. Наверное, от этого. Я открыл это место. Тут ничего нет. А, ты кто? Ты кто? Ты кто? Ладно, пойду отсюда. Так, может это попробовать открыть? Где есть ключик от этого заперта? Может все не поискать. Какой-то пароль. 981. Чего это пароль может быть? О! Ты кто? Я тот, которого ты разбудить пытался. Так, погоди-ка. Походу тоже с тобой. Успел. Я ключик собрал. Я смог открыть. Кто это там шумит? Быстрее, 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 быстрее. Откройся. Быстрее. Да меня заперло. Быстрее. Топор. Топор под кровать, под кровать. Блять. Я на сено. Топор под кровать. Так, погоди-ка. Погоди-ка. Ну, вроде все на месте. Фух, пронесло. Здесь пусто. Так, выходим быстрее. Я кое-что придумал. Я такой жирный, что не кровати проходит. Система сигнализации надо обезвредителя. Сигнализации нет у нас. Собака здесь. Так, проводит без этого. Тут дверь с ключом нужна. Неси стул. Так, эта лампочка перегорела, походу. Вот это работает. Да, и работает. Что из них работает? Это не работает. Это выкинуть. Нет, не работает. Выдираем. Все, работает. А у тебя топор есть какой-нибудь? Есть. Вскрытию надо. Вот. Все. Так, что здесь? О, здесь ключик лежал. Пошли. Отлично. Свет. Идем. Подожди, стой. Похоже больше на камеру, чем на свет. Больше, да. Ладно, пошли. Так это... Я просто умею разбираться, что камера, а что нет. Пошли. Я пригляжу сейчас. Так
ты камера? Выходи быстрее. Выключаю. Быстрее валим обратно. Кто Камера, это блин, там заработала. шумит? Камера не вовремя Че он идет? Стул забыли. Да. Быстрее, я сбегаю, уберу его. Он сейчас туда проверять пойдет. Давай, я сбегаю, уберу, пойду. Ладно, ты сбегай, ты быстрее будешь, по-моему. А, мы как будто еще дверь забыли закрыть. Быстрее, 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 быстрее. Все, успел. Фу. Отключайся, отключайся. Ложись, чтобы он подумал, что мы все еще в отключке. А? Так, Да, тут никого нету. погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Иди отсюда. А будете баловаться, я вас застрелю. Че, нашел? Ну все, продолжаем. Да я знаю, слышал. Так, ну там... Мы сейф забыли закрыть. Прикинь, если бы он зашел и увидел, что сейф открыт. Кстати, не открывай дверь. Жалко. Так, нам что-то дальше надо сделать. Нам надо маньяка сюда приманить и спрятаться. Нам колодец надо. А, да, точно. Достать из ящика как раз. Что-то. Спускаю. Это... Так. Я вроде помню, у меня в холодильнике была какая-то палка. Я ведро спустил, быстрее. Я держу ведро. Я его еще не уронил. Быстрее неси палку. Тяжело. Ну ты несешь ее. Несу. Поднимай. Понимаю. Все, поняли. Так. Да поняли мы уже, что ты крутишь-то. Так. Веревка. А для чего она нам? Я видел под лестницей какой-то проход. Может, вызовем этого маньяка, например, что... То есть, он сюда пойдет, то есть, стул уберем и спрячемся вот сюда. Ничего не понял. И короче, мы забираем стул, то есть к нам, и вызываем этого маньяка с помощью собаки. Давай. И у нас же веревка есть. Мы его закроем тут. Да, он поднимется наверх нас искать, а мы быстренько отсюда вылезем, закроем дверь на веревку. Моя нога! Кто это там шумит? Дверь закрываю. Кто это там шумит? Я уже бесит. Он сейчас прибежать, по идее, должен. А вы куда делись, мелкие засранцы? Бежали. Он наверху? Да. И дверь не заперта. Убежали. Все, побежали, побежали. Давай я Было, тоже побежали. Убежали.
Быстрей. Давай, Ну, опускай. все, Быстрей. побежали отсюда. Белл, ты тоже. Все, бежим отсюда нафиг. Фу. Вроде оторвались. Сейчас посмотрю, он за нами не бежит. Он вроде как не бежит. А ну стоять! Он бежит! Беги! Я перестрелка, а в мусорке откуда ты нашел дробовик? А-а-а! Есть. Я его уничтожил. Да? Все, молодец. Погнали, у него машину украдем. Да, согласен. Все, угоняем, угоняем, быстрее. Угоняем, угоняем, быстрее, быстрее. Я помню, турбо на ней есть. Да, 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 есть на ней. Валим, валим, валим. Все, приехали. Он даже не в отключке, я его убил. Все, пошли. Ну что ж, ребят, а это была Метель 3. Всем удачи, всем пока.